Приветствую тебя, ты снова с проектом «Иду в поход Карелия». Это твой помощник в проекте, меня зовут Иван. В этом видео, которое я назвал «Костер-река», мы посетим с тобой 4 места. Это будет старые заброшенные финские хутора, их будет 2 на нашем пути. Также мы посмотрим речку и охотничьи угодья. Все это будет лежать на расстоянии пути, равном где-то 4,5 километров. Это видео, конечно же, как всегда, не весь поход, это только поверхность, это только маленькая частичка похода, который занимает, конечно, больше объем и качество, и количество, и вообще все. Поэтому смотрим видео. Большинство проходит по грунтовой дороге. Вот, мы сделали первую остановку на первом финском хуторе, брошенном, который сейчас ищем. По карте показан хутор. Ну, естественно, здесь уже такого ничего нету, уже все заросло. Что у нас получается? Вот. Какая-то нора среди кусков гранитных камней, больших валунов и цементных также кусков. Да, чага березовая, хороший нарост большой, довольно крупный. Вот такой он коричневый, темно-коричневый внутри. Можно заваривать вместо чая, полезен. Вот первые признаки бывшего присутствия людей. Это кирпич обросший. Вот камни это из-под фундамента, по-видимому, скорее всего, даже из-под фундамента правильной формы. Вот, грани четко определяются. Скорее всего, дятел выдолбил вот эти отверстия. Сырая мокрая колея,
грунтовка по полю привела нас с тобой к охотугодью. В верхнем левом углу видно было лабаз на опушке леса, а вот насыпана прикормка, подкормка для животных и засеяно также поле какой-то культурой также для животных. Прикормочка служит. Вот это кап. Березовый тоже нарост. Но очень большой достаточно. Вот он какой огромный. С него делать можно какие-нибудь изделия. Вот еще один фундамент. Определить очень просто. Даже если вот его не видно, вот, растет, пожалуйста, черная смородина. Обычно в огородах, на финских хуторах это обычное растение. А вот остатки фундамента, вот он идет. Вот он, вот он. Вот угол. И вот туда пошел. Вот так вот. Тут, по-видимому, печь была. Вот этот бугор. Вот еще заросли черной смородины и камни. Вот валуны такие. Ну и здесь возможно еще какая-то постройка была рядом. Скорее всего. Может баня, может там сарай. Все что угодно. Это хочу показать. Вот еще тоже из-под фундамента. Вот валуны. Вот прямоугольной формы валун зарос уже. Вот он квадратный, видно, что он, ну вот, если приподнять мох, такой вот он. Здесь вот еще один, пожалуйста. Вот.
Вот. Вот куча. Вот. Вот. Вот там еще лежат груда этих валунов. Также какое-то строение было. Возможно, фундамент. Вот, пожалуйста. Они уже заросли и в виде холмиков таких под травой находятся. Кстати, валун означает округлый камень. Так что здесь видео, ну, наверное, корректнее было бы говорить просто обработанный камень. Вот так вот. Ну, получилось как получилось. Мы стали с тобой участниками похода, название которого «Костер река», проекта «Иду в поход Карелия». Это был твой помощник в проекте. Меня зовут Иван. До новых встреч. Смотри новое видео. Пока.